Эта штучка называется манометр, и предназначен он для измерения давления в шинах автомобиля. Ну и мотоцикла, понятное дело. Ну и где ниппеля такие, типа как на автомобиль, тоже пойдет. Но случилась неприятность. Вообще эта штука очень классная. Она меряет до сотых меряет давление в шинах. Очень точно меряет. Очень удобная. Ей хорошо пользоваться в темноте, потому что она с подсветкой. Но случилась неприятность. Я уронил случайно его. И через какое-то время он стал пропускать воздух. Сейчас я его разберу, и вы посмотрите, как он устроен. Да, я его все-таки починил. И посмотрите, как он устроен, и что я с ним делал, я расскажу. Здесь, ну, там такие винтики не очень, что надо аккуратненько выкручивать, чтобы боковую стенку не пробить этой штуки. Пластик очень тонкий. Я уже выкрутил. И теперь снимаем вот эту вот крышку. Она у нас ничего здесь не держит. Сразу вам скажу, что если вы начинаете ремонтировать эту вещь, сразу сфотографируйте ее. Потому что я открыл, посмотрел, вроде все просто. Думаю, уже ремонтировал всякие цяцки. Думаю, запомню. И вышло, что не запомнил. Не запомнил я вот, видите, вот здесь вот 3 батарейки стоит. Красный провод здесь, красный провод здесь, а белый здесь. Я вообще не понял, думаю, что за фигня. Ну, разобрал, не обратил внимания на это. Потом батарейки вынул. Давай надо вставлять. Думаю, а куда же эти провода засовывать? Должно же, по идее, плюс-минус там или наоборот. А тут 2 плюса. В общем, нормально. Так сделали, что плюс и минус здесь одинаковые. 2 провода идет. Один, я так понял, идет на подсветку. Один идет на питание всего этого устройства. Все находится с той стороны. Подсветка, в общем, и сам аппарат. И получается, что... В общем, еле-еле методом научного тыка я все-таки разобрался. Далее, что нужно сделать? Значит, рассказываю, что первым началом, как он проявил свою поломку. Когда нажимаешь, да, вот на этой штучкой, ну, эта кнопка, она пока пусть лежит. Вот это и нажимаешь на ниппель, там такой пшик, и сразу показывает вот здесь, вот на этом табло. На этом табло показывает, вот видите, еще подсветка светится, еще цифры там еще. Вот. Он показывает сразу. А тут я нажимаю, он начинает травить воздух. Он не останавливался воздух. Я сначала подумал, что проблема вот здесь в резиночке. Вот здесь резиночка, как на обычном манометре. Эту резиночку я вынимал, вставлял другую, садил ее на герметик. Видите, даже еще здесь остался этот герметик. Но толку никакого. Собрал, не то. Разбираю снова. Видите, вот идет трубочка. Сейчас я разберу эту конструкцию. Трубочка идет. Здесь изнутри такая пимпочка. Вот в ней хрусталик какой-то или кристаллик, там я не знаю. И вот как-то он меряет давление, вот этот кристаллик. Вот, я разобрал, сейчас буду разбирать эту же вещь. Я разобрал и отломал штуцерок. Думаю, ну хорошо. Я его приклеил на место, на суперклей этот быстроходный. Приклеил, собрал. Ну, смотрю, манометр работает. Какое-то время я попользовался. Но дело в том, что вот эта трубочка, она такая дубовая, что если нажимаешь, то даже сюда подвижка идет какая-то, там движение сюда идет. Ну, что-то был приклеен, там штуцерок этот пластмассовый на суперклее. Ну, естественно, он не держался. Ну, вы видите, что я тут уже потом сделал. Я приклеил снова, залил все это дело клеевым пистолетом и, в общем-то, стал работать. Сейчас я его разберу. Кручиваем 4 винтика вот этих. Главное ничего не потерять. Да, еще один момент. Здесь, вы же понимаете, что здесь идет это табло жидкокристаллическое. Там тоже нужно запомнить, как и что стоит. Винтики, кстати, крепления крышки, они чуть-чуть длиннее, а те чуть-чуть короче. Поэтому ничего не перепутайте. В общем, все надо сфотать для того, чтобы потом ничего не перепутать. Все это дело разобрано. Вынимаем. Ну, не знаю, можно не вынимать. Вот смотрите, что здесь. Вот здесь это пластмассовый узел. Он там на резиновой прокладочке, которая плотно, он крепится вот этими винтиками, на 3 винта крепится к этой пластине.
Вот. И вот это, что сырочек отломался, или от удара у меня он отошел, или не знаю, или может брак какой-то был, не знаю. Ну, в общем, после падения он у меня стал травить. Вот пришлось. Я его опять приклеил на суперклей, чтобы он стал на место, ну, а потом просто залил этим, чтобы он вообще не двигался. Вот. Значит, вот здесь, смотрите. Потом все собрал на место. Естественно, здесь надо сделать так, чтобы не торчало ничего. Подкорректировать, чтобы здесь он тоже плашмя лежал. Я здесь убирал лишний клей. Вот. Ну, вот здесь у меня возникла проблемка вот с этим узлом. Вот, видите, здесь вот резиночка. Сейчас я покажу, чтобы вам видно было. Настрою камеру чуть-чуть. Вот так. Видите, вот здесь вот, где это? Вот здесь какая-то бумажка, не знаю для чего. Там лежит стекло, на которое отображаются цифры. Эта резинка передает сигнал от платы. Видите, на плате контакты вот эти. Вот они, эти контакты должны лечь на место. Потом вот эта штука ставится. Вот это белое, не знаю зачем. Ну, наверное, чтобы оно равномерно свет ложился. И вот когда я разобрал эту вещь, я вот так. Я неправильно поставил вот эту штуку. И она у меня погнулась и перестала прижимать это вот стекло. И оно теперь у меня под углом. Во-первых, оно плохо освещается. И теперь стоит под углом. Но сейчас я вот эту штуковину попробую нагреть и выгнуть, чтобы она стала нормальной. А потом уже опять ее вот так вот ставим. Вот так. Так. Уже включается сам себе. Сейчас так. Вот так он ставится. Здесь вмятина прошла. И поэтому стекло не прижимается до конца. Понимаете? Нет, не так ставится. Вот именно так я поставил, ошибся. И вот это выступ, вот этот черный, вот это там залито, там микросхема какая-то там. И она продавила мне это дело, изогнула. То есть неправильно я собрал. Надо было собирать вот так вот. Вот так правильная сборка, вот так. Теперь здесь у меня не дожимается, вот эта штука не дожимается стекло. Сейчас буду это исправлять. Так, ну все. Расплавил я эту штучку. Чуть-чуть подровнял. Теперь вот табло мое. Вот видно, что вот ровно. И с этой стороны. Нет, с этой стороны все-таки чуть-чуть под углом. Уже не хочу разбирать. В принципе, оно уже ничего так стоит. Вот, будем собирать узел и все. На том ремонт будем считать законченным. Ну вот, все, собрал эту штуковину. Да, стало табло теперь просматриваться лучше. Вот. Ну что, я рекомендую такие вещи покупать. Но относиться к ним крайне бережно, потому что они такие чувствительные. Это наши совковые манометры были драгоустойчивые. Эти нет, эти такие нежные изделия. Ну, электроника, сами понимаете. Вот. Ну, он ремонтно пригоден. Можно его починить, если вдруг случится такое, как у меня, что он начнет пропускать воздух. Сразу, я вам говорю, причина не будет в резинке, а сразу где-то в том штуцерочке. Спасибо за внимание.